Здорово, народ. Так, ну чё, как обычно, гуляю в райском саду. Вот, без Евы. Ева куда-то, не знаю куда ее, сожрали, наверное. Вот. Ева мне не досталась, короче. Гуляю в райском саду. И продолжаю, короче, это... это Лилит Бог уничтожил, которую Адам любил. Потому что он не мог ее добиться. Поэтому он жалился над этим Адамом. Адам пожаловался, сказал: что ты мне состряпал эту какую-то барышню. Она крутит мной, вертит, короче, манипулирует. Короче, он ее взял, уничтожил. Вот, и потом Бог создал вторую вот эту версию, вот эту Еву, которая уже как бы не такая была противная. Она более послушная была. Ну, сердечко-то Адам все равно на Лилита осталось, потому что кого мы не добиваемся, да, того мы и любим. Вот, а как кто нам просто так дается, того мы не любим. А так устроены все мужчины, которые, как говорится, не надо вот когда им просто так все это дается. Это никто не ценит. Когда просто так что-то дается в жизни, никто ничего не ценит. Вот. Так вот. Короче, не знаю, о чем буду разговаривать. Как бы думал ничего не снимать. А слушать тоже ничего не хочу, голову все забивать. Своего хватает. Поэтому, ну ладно, что, поснимаем, может, кому-нибудь надо, это, не знаю. Может, мне это надо. Может, я что-нибудь послушаешь, все равно себя посмотрю потом. Вот. Короче, что там? В комментариях что-то было по поводу того, что там карьера плохо. Вот смотрите. Карьерист — это человек, который действует по системе. Вот я торгую, допустим, если я буду действовать по интуиции исключительно, или какой-то по настроению, то никакой пользы вообще не будет, потому что вот это сердцем чуете, еще там что-то, это вас постоянно будет предавать. То есть вы будете ошибаться, это будет неэффективно. Поэтому существует такое понятие, как стратегия. Вот любой карьерист, он является стратегом. То есть он разрабатывает стратегию определенную, и согласно этому алгоритму он действует в жизни. Ну, допустим, женщина-карьерист, если ты с ней свяжешься, пока ты ей удобен, да, для продвижения по жизни, она будет с тобой. А потом она тебя поменяет на более лучшую версию какую-то, понимаете? То же самое мужчина там. Поэтому с карьеристами никогда не стоит связываться, потому что это скот, по большому счастью. У них никаких принципов нету. Вот у них принцип один: карьера, как бы, и все. Они действуют по стратегии. Если вы с ними общаетесь, взаимодействуете, скорее всего, вы находитесь в рамках их какой-то полезности, и все. Вот, поэтому такой момент просто как дополнение, что там, ну, вот эта вот мотивация, успех, она хорошо, когда ты это никому не мешаешь, да? Когда ты используешь остальных ради достижения своего успеха, это уже как бы попахивает вот этим нехорошим, да, темным. То есть это не является чем-то хорошим, если ты ради этого как бы используешь других людей для достижения своей цели, или по головам идешь. Вот такой, короче, момент хотел отметить. Так, что еще сказать вам? Короче, хотел что-то сказать про что в мире сейчас творится. Ну, нахера нам надо. И так хватает всяких рассказчиков. Так, поэтому будем говорить, как говорится, о полезном, о вечном. Ну так вот, чтобы, короче, инсайт вот вам. Ну это опять же для тех, кто здесь уже все как бы. Ну, больше они сюда не придут, смысла нет никакого. Вот, короче, выход из колеса вот этого, да, перерождения, это вот как раз таки принятие истины, да. А истина — это вот эта осознанность. Но не просто осознанность, потому что
выход из колеса сансары, это нужно понимать, куда выйти, да. И люди, которые говорят, что надо куда-то выйти, а куда ты выйдешь, если ты не знаешь, куда ты идешь. Если ты не знаешь, куда идешь, ты никуда не придешь. То есть должна быть какая-то в голове информация. Вот, а эта информация написана в Новом Завете. То есть как устроена судьба у таких людей, которые в этом воплощении уже готовы к переходу. То есть им предлагается, то есть они получили вот эту информацию, и дальше все. То есть человек либо оступается с этого пути, либо он идет до конца. То есть если информация это не поступала, значит человек это никак не относится. То есть это у него там может какая-то биологическая программа в этом воплощении там и так далее. Допустим, какие-то родители биологические, которые задача вас вырастить, чтобы вы как бы, ну, то есть дать вам какое-то образование, да, и отчасти какое-то свободное время, пока вы образовываете, да. То есть, ну, кто-то за это платит, понимаете, все равно. То есть, если вы там, допустим, можете ходить в какой-то степени, что-то вот как-то в жизни, да, где-то денег больше заработали, еще что-то, что у вас свободное время появилось, скорее всего, это специально так все сделано, чтобы у вас появилось свободное время, и вы смотрите, вы сейчас свободный ролик вот этот, да, для того, чтобы у вас было время на вот это вот. Потому что, ну, если у вас другая биологическая программа совершенно, да, то, скорее всего, вы сейчас, ну, дрова пилите, там, я не знаю, что вы там делаете, грабите кого-нибудь, да, манипулируете, там, что-то делаете. Вот, короче говоря, сумбурно получается. Ну, так вот, короче, вот есть судьба, да, вот у вас судьба уже, она ведет к вас как раз-таки, вам достаточно не сопротивляться, и вы дойдете до финиша, и все, больше вы здесь не появитесь. То есть воплощение это уже все. Идете просто вот по вот этому. Ну, то есть, как бы в чем заключается, чтобы не потерять честь, совесть, да, то есть вот это светлое в себе, что есть, понимание, да, не переступить вот эту черту, да. Как только вы ее переступите, назад вы уже не сможете. Вы будете постоянно, как это, каяться, да. Ну, то есть вы уже никогда не сможете получить вот этот свет внутри себя. То есть вы можете, допустим, ну, как бы отойти в сторону, да. Но если вы ничего такого серьезного не сделали, то, скорее всего, вы еще не потерянная душа. Значит, вы еще можете прийти к этому, то есть вы еще как бы это не потеряны, короче, для спасения, для перехода, выхода из этого колеса сансары. Так вот, ну, то есть задача просто вот узкий путь, у вас судьба есть какая-то. Вы сами знаете, когда вы не туда движетесь, там лезете не туда, у вас какие-то в жизни проблемы серьезные начинаются, понимаете? Серьезно, на которые у вас нет сил. То есть у вас лишняя какая-то хотелка, которая никак не относится к судьбе. Именно поэтому вы какими-то своими силами какое-то время пытаетесь, и потом выгораете из-за этого. И вот как бы возвращаетесь туда, где вам легко. Вот я вот вернулся на дорогу, да, вот, допустим. По дороге мне идти легко, потому что мне не надо напрягаться. Вот, это вот как бы судьба, она вот, погулять по судьбе, это вот по дорожке вот такой, да. А если я буду гулять вот так вот, как я хочу, а хотелось бы мне, наверное, погулять. Почему я хожу везде-то? Я хотел бы погулять как попало, понимаете? Это намного интереснее, кажется, да? Но это сложнее сделать. Это придется какие-то усилия прилагать. Свои причем. А так меня ноги тащат. Вот, и я не напрягаюсь. Вот они меня сами куда-то ведут сейчас на прогулку, а я занимаюсь своими делами, понимаете? То есть вот так судьба работает. То есть это как бы, ну, это не напряженная жизнь. Как она напряженная, но вам всегда дается по силам, чтобы вы смогли это все проработать, преодолеть. Есть какие-то трудности даже в жизни. Вот. Ну, кто-то идет, сейчас пройдет. Да, блоги снимаем. А, ну это хорошо. Да. Я тоже так прошел, посмотрел. Да, хорошая погода, постоянно гуляем. Вообще чудесно. Сейчас снегопады пойдут, занесет все. Ага, ладно. А красиво, ладно, удачи. Да, вам тоже. Ну, первый человек за все это время увидел, что гуляет тоже. Кстати, что знаком, короче, не знаю даже.
Так вот. Короче, мысль вылетела. Сейчас долетит другая. Все. Конец сценария, как говорится. Вот так просто тебя взяли, короче, и убили в сторону. Только ты пытаешься что-то поговорить о истине, да? Раз тебя бесы и отвлекли в сторону, все, тебя водят. И все, ты уже не можешь об этом говорить, потому что ты потерялся. Тебя сбили опять. Постоянно, понимаете, постоянно будут вас сбивать с пути. То есть как бы нужно просто к этому уже готовым быть и понимать алгоритм действия, поведения, как оно происходит. Потому что здесь никто не дремлет. И за вас тут борются, там темные, светлые. Понимаете? Темный вас искушает. Типа давай, добейся успеха там. Ты сможешь, короче, запиши желание, загадай желание, короче. Добейся успеха. Вот. Но обратная сторона, что все это взаимосвязано. Если ты как чего-то добиваешься, значит кто-то за это будет оплачивать, если вы сверх нормы чего-то хотите. Вот. Ну а сейчас, допустим, на планете ресурсы закончились дешевые. Это первое. Второе, что планета замкнутая система. Да? Живем под куполом, террариум на плоской земле. Вот. И вот получается населения много. Столько уже людей не надо, плюс научились сейчас вот этих роботов скоро будут делать. И вот надо их куда-то утилизировать. Ну, часто разжигаются эти войны, создаются искусственные кризисы. О чем я говорил, я даже не помню. Что-то тут полезло сейчас. Я о чем-то это рассказал. Нормально так. Это уже на попугая похоже, да? Что вижу, тут творим, как говорится. Скотинец. Вот дерево как. Ну, смотрите. Эти нормально, а это вот два покосилось. Нормально им так живется или нет? Вот они же тоже безвольны, если так подумать. Они где выросли, да? Куда упало там семя вот это, да? Проросло. Они вообще ничего сделать не могут. Представьте, какие они это говорят, что у них. То есть это более высокое наоборот. То есть он как бы, чем больше ты можешь двигаться, тем наоборот ты как бы более низший. Потому что более выше, он более стойкий. То есть он еще может себе менять вот это вот, как бы не противиться, да? Вот это, что, то есть он может изменять отношения, да, к окружающему. То есть он растет, это дерево. Ему нормально, потому что если он ненормальный, он все равно никуда с этих корней не переставит. То есть, ну это так, тоже, да, есть такая теория, что вот как они еще круче, короче, чем человек. На самом деле. Если растения, вот эти все. То есть есть теория, что типа наоборот они как бы неразумные. Но с другой стороны, можно сказать, что они вдруг, может, они даже круче, короче. То есть, не знаю даже. Но в любом смысле, это как сказать. Ну, понимаете, тоже там писала девочка, там это, боже, одуванчики есть такие, которые не пуганые, да? Ну, то есть одни сейчас там на СВО их защищают, условно говоря, да, в том числе и меня, дурачка. А вот это, пока ты в тепличных условиях находишься, вот, мир во всем мире, там зайки с волками дружат, а по факту-то, понимаете, что, ну как, по факту-то что получается? По факту этого нету, то есть это на кого, ну то есть это наивняк вообще полный, то есть вот это, что зайки с волками будут друзья, и волки сытые, и зайцы целые там, либо волки сдохнут, да, зайцы живы останутся, либо зайцы сдохнут, как бы волки сытые будут, понимаете?
То есть другого просто здесь не продумано в природе, потому что это специально сделана такая чистка, да, и в биологическом плане идет чистка, да, а на духовном испытании, что ты должен как бы пойти на крест, чтобы тебя сожрали. То есть если зайка родился, значит, твоя задача не становиться этим волком, потому что если ты волком станешь, то ради чего ты тогда все это делал, что там. То есть ты такой, все, я типа терпил и не буду, я буду как бы сопротивляться. Ну, сопротивляешься, короче, в итоге ты стал тем же самым волком, потому что ты будешь поедать. Ну, то есть, если ты такой же станешь, да? Как это где-то в восточной мудрости сказано, вот ты победил своего врага и сам стал этим врагом, то есть ты забрал его душу. И я, знаете, такую штуку замечал, потому что, ну, бывало в жизни, не буду, да, как бы отвергать это, да, что типа я такой правильный, то что когда ты человека что-то там, ну, ставил так, как ты его побеждал, да, этот человек, ну, первое, что он исчезал из твоей жизни, а потом у тебя вот такая же пластинка в твоей жизни проигрывалась, что ты делал это то же самое на других людях производил. И причем, когда анализируешь этот момент, оказывается, что это то же самая личность. То есть как будто, как, знаете, в Mortal Kombat есть этот фильм, да? Первая часть, где там Шансунг, он душу забирал вот это. Короче, всех, кто умер, да, погибших, да, всех, кого победил, он забирал душу. У него больше как будто этих сущностей становилось внутри него. И более сильный, короче, за счет этого становился. То есть он более разносторонний, он побеждал их, да. И по сути, как бы потом проигрывать пластинку, что он может вот этой личностью взаимодействовать. Понимаете, какая штука? А я вот думаю, а что за Кристинка, да? И скорее всего, она тоже не на пустом месте осталась в голове. Это какая-то побежденная личность, понимаете? То есть я когда победил, да, то есть в той ситуации забрал душу вот эту вот. Да, я забрал. Просто смотрю, машина едет, сейчас я подсниму. Так, что там, лес ворует или что, сейчас посмотрим. Есть что на вкусы? А, закрытый. Так, может помойка едет. Наверное, помойка едет, потому что деревня там мусор есть соседний. А может в этой нашей деревне. Потому что она по этой дороге уезжает. Ну так вот, о чем разговор был. Разговор был, в принципе, ни о чем. Ну, кто понял, тот понял, как бы. Такое дело. Потому что, ну, какой смысл доярки объяснять от веророждения, потому что у нее функция другая, корову доить. Он скажет, зачем ты мне этот мусор в голову пихаешь? Не надо заморачиваться. Бога придумали люди, дьявола тоже придумали люди, все люди написали книги, все тоже люди написали. Понимаете, что человек сам ничего не может придумать. То есть так же, как он себя не создавал. О, по этой дороге едет. Короче, это, я сказал, буду проезжать, я выключу. Сниму трактор с наворованным лесом, как здесь лес вывозит. То есть настолько 21 век, да? А вот эти вот все люди сами себя уничтожают, понимаете? Вот они лес этот выпилят, сколько это береза еще вырастет? Через сколько? Еще до хера их растить придется. Так, все, я замолкаю, снимаю. Вон тащит. Вот тащит лес вот так вот. Хоп-хоп, и все. Вот так вот вытаскивают лес. Все эти люди выживают. Понимаете, ну а что он еще делает? Вот понимаете, вот волка начни травой кормить. Ну, заболеет, у него шерсть начнет портиться. Возьмите своего животного, да, домашнего, начните его травой кормить. Что с ним будет? Ну, то же самое вот
хищник должен есть мясо, понимаете, он так устроен. Вот он рубит лес там. И этот вот, понимаете, он по-другому не мой. У него не заложено, понимаете, у него алгоритм поведения. То есть он родился, во-первых, да, у него руки такие специальные, знаете. Вот у меня ручки, вот они, пальчики, я не знаю, что им делать можно. Носу можно поковыряться, а вот что-то серьезное там нет, не рассчитано на это. То есть руки не заточены, понимаете. И вот возьми тракториста какого-то. Ну там лапа такая. Гайки, чтобы крутить нормально. То есть у него же от природы это все. Плечевой сустав там, да, вот так. Там у меня, да, размер плеча. У него там еще в 2 раза, короче, вот так вот камеру не хватает, а потом только идет загиб. Да? Такая вот туша, короче. Вот он. Но на работе был один чувак. Он это гайки руками откручивал. Так раз, как лапой своей. Этот, на манипуляторе. Так вот раз, короче, ломал все. Сейчас, говорит, так откручу что-то. Рукой просто насрать его. О чем сейчас разговор идет? Ну, я вообще не знаю, о чем разговор идет на самом деле. Темы никакой нет, понимаете. Я тут хотел запись выложить, короче. И столкнулся с трудностью, что запись в диктофоне, опять же. Народ жалуется, что плохо слышно, когда я так к телефону подношу. И, в общем, держать-то тоже неохота. Телефон надо держать, короче. Вроде народ говорит, картинку давай какую-нибудь. Вот, если снимать картинку, то трясется. Так вроде на себя, когда направляешь, вроде полегче, да, как-то фокусировать. Не знаю, короче. В общем, там в диктофоне были инсайды. Ночные, вечерние гулял там по парку. Да. Ну и что? Хотел выложить и все, в итоге сконвертировать не смог. По-моему, только в MP3 смог сконвертировать. Надо хотя бы в MP4. А потом еще надо какую-нибудь картинку. Или хотя бы статичную приложить. Все это, короче, к компу надо подключать. Короче, я поленился, ничего никуда не выложил. Вот, а сейчас иду гулять и надо что-то болтать, короче, сам с собой хотя бы. Вот, поэтому система все равно вся рухнет, вся эта биологическая. Апокалипсис он написан уже давно. И все к этому идет. Зумеры будут жить в бытовках. Будущее поколение, потому что у них денег не будет на жилье нормально. Или на съемном будут жить. На съемном жилье тех, которые не могут от этого съемного жилья избавиться, потому что у кого денег нет, что будет купить. Это как в Америке, вот эти дома крупные, которые потом разваливаются, стоят. Их никто не покупает и продать их невозможно. Вот они будут сдавать, как бы закопанные деньги. Их будет это как бы радовать, что да, как бы, ну, вон сколько стоит. Вон сколько стоит в этом, в Латвии. Это целое здание продают сейчас, да, рабочие причем, отели в центре города. Никому не нужны по цене квартиры в Эмиратах. Потому что они убыточные просто. Люди хотят и выйти в кэш и дожить свое спокойное время. Этого кэша в глазах хватит. Но вот никто не берет. И в итоге, понимаете, то, что у вас вещь вот это есть какая-то, да, и вы смотрите, о, она сейчас только в цене стоит. Вот пока вы ее не продадите, да, это все только фантазия. Вот когда вы ее продадите и получите кэш за эту вещь, вот тогда, понимаете, а когда обычно люди хотят что-то продать, им приходится делать дисконт, чтобы продать. Они не продают по той цене, по которой задумываются. Вот. То есть, когда все растет, то тогда надо избавляться. А когда уже все выросло, то избавиться будет сложно, потому что покупателей не найдется. Все ждут обвала какого-то, понимаете? И все дождутся, у кого кэш есть, они сейчас банки покрутят, да, как бы она обесценивается, но подождут, народ заголодает, сейчас еще налоги введут повышенные на недвижимость дополнительную. И все, и что, народ начнет скидывать, потому что аренда не окупается. Аренда просто квартиры убивает эти. И ничего толку вот никакого нет. Плюс риск кидал его, как и обычно.
Потом ремонты дорогие стали. То есть не выгодно заниматься, просто в банк положил, ты получаешь как бы готовые деньги, да, все равно обесценивается. Ну и квартиру не продадите, но все равно. Ну, то есть вот так и так как бы вилка такая сделана, чтобы человек не мог как бы ни туда, ни сюда, короче. Вот единственное, говорю, как хомяк еще можно на рынке что-то гонять деньги туда-сюда, не надо постоянно то в валюту, то туда перекладываться. Ну это тоже не каждый будет этим заниматься. Потому что для этого нужно потратить время, разработать какую-то систему, которая будет обыгрывать вот эту всю херню. Потому что если вы ее не разработаете, то обыгрывать будут вас. В итоге бабка-депозитчица обыграет любого инвестора. Она их и обыгрывает. Я об этом на смарт-лабе писал уже много раз, что у вас, дурачков, инвесторов, бабка уже, которая ходила, рубли складывала, просто перекладывала под процент сложный в банке в обычном, она всех обыграла, дурачков. А вы все погнались, короче, за морковкой, в итоге все в минус. И Газпром понабрали по 300 и до сих пор в жопе сидите. Вот, а сейчас еще затяжная будет депрессия, короче, к тому времени, когда оно все вырастет в ноль, ну, может он даже в плюс какой-то вырастет, эти деньги ничего не будут стоить. То есть фондовый рынок, он вырастет, но если ты на пассиве это сидел под нем, ты, по сути, как бы ничего не заработаешь, потому что во времени он будет расти вот так вот, как вот, знаете, как кот поссал. И всякое разное, короче. То есть надо подключать какую-то стратегию к этому всему. Вот. Поэтому как-то так. Вот я сейчас думаю, либо перекладываться опять, либо реально на биржу заводить. Просто я жду ракету, потому что ракета должна прилететь. Ядерка должна что-то стукнуть. Локальная должна быть какая-то маленькая. Где-то точно маленько тряханет еще рынок. Может закроет биржу, кто знает, что будет дальше вообще. Потому что если никто не будет заходить на нее, но опять же, скорее всего будет газовый сектор вот этот между Украиной. Сектор газа сделают эту зону, где будет постоянно вот это конфликт. То есть конфликт, он, допустим, даже если его вот как этот Израиль с Палестиной находится в каких-то таких соотношениях, то есть будет примерно то же самое. Постоянно будет народ нужен, который будет этим заниматься. Ну, то есть все военные обязаны будут туда отправляться, женщинам будут служить. Ну, вот в Китае же сейчас ввели эту доктрину тоже, что женщины на военную службу, там военные вот эти все эти посты. Китай уже готовится тоже к войне, потому что там, скорее всего, будет, понимаете, во всем мире происходит искусственно созданные вот эти очаги. Вот, допустим, Россия и Украина, да, брат на брата, потом Израиль, Палестина, по сути, там тоже один тоже народец, потом кто там еще? Ну, вот, сами, короче, вспомните, кто там везде вот эти. Ну, возьмите вот Корею, сейчас вот туда конфликт начался, южный, северный, везде там эти американские руки засунуты. Знаете, везде одна и та же схема. Ну. Потом Америка будет разваливаться, только она сама по себя будет съедать. То есть вот они сейчас... Вот опять же, все это по плану будет действовать, когда сейчас они построят искусственный интеллект. Это концовочка такая будет. Потом Америка уже не нужна будет. Сейчас они построят. И все, и потом уже можно что-то как-то по-другому там будет. Потом мировое правительство будет создаваться. Отмена границ, будут просто зоны. Вот эти как бы штаты, да, по всему миру будет. Просто весь мир будет как зоны. И будет мировое некое правительство. Сейчас какой-то там ООН, да. А будет просто ну, такие президенты. Будут просто они как там назовут их такие локальные, как у нас в каждом городе там, да. Губернаторы, да, будут. Ну, как бы по большому счету будет какое-то просто, или название просто, по большому счету ничего не поменяется для людей. Ну, скажут, вот сейчас у нас все, страна, мир единый, будем дружно жить. Такое как бы сделают. Ну, там все чипованные уже ходят, все вот эти подконтрольные. То есть ты не можешь там эквилибриум, вот этот фильм какой-нибудь.
всех этих девиантов будут уничтожать, которые тут по лесу сейчас гуляют в раю. Вот их будут пытаться выискивать. Почему человек в чем-то не пределе. Надо тебя занять за бесплатно. Там, за копейку будешь работать. Отдавать здоровье больше отдавать, чем получать. Вот ты будешь работать. Ну, то есть такой план, как бы. Не, ну скажут, конечно, что у тебя есть карьера, ты можешь по головам наступить. И там уже полегче будет, посвободнее, как там человек написал. В высшие вибрации попасть. Ну, то есть человек тоже как поехавших дофига. Вот, короче, тебе надо повышать вибрации. Петя Иванов, да, или как-то. Не помню. Повышаешь вибрации, короче, идешь по головам. Да, вот по головам вышел там начальник. Все, повысил вибрации, получается, да, по твоей логике. И там тебе легче, короче, становится, потому что там меньше уже. Вот это конкуренция. Конкуренция за миску в самом низу пищевой цепочки. Там уже выше, как бы. Конкуренция там посвободнее, как говорится. Вот это вылез, короче. Вот что такое повышение вибрации. Если человек рассказывает, но не понимает, что такое повышение вибрации, потому что он ничего не понимает, он просто сидит и рассуждает. А если на самом деле подумать, то вот несет какую-то ересь. Как-то так. Что-то у меня в последнее время, думаю, может интернет подключить. Без интернета уже 5 лет живу, думаю, может интернет подключить. Какой-нибудь. Ну, не знаю, может какой-то новый формат придумать. Чат-рулетку какую-нибудь. Опять же, эти чат-рулетки все сидят, снимают. Тоже как-то не знаю, стоит ли вообще этим заниматься. И понимаете, время как бы есть, да? Его полезность какую-то такую эффективную по большому счету некуда девать. И просто находишься там, ты где находишься. Вот. Ну что ты можешь делать, а что не можешь, ты не делаешь. Ну, то есть, опять же, вот сейчас мысль такая, я ее записывал уже на диктофон, то что нет смысла играть какого-то Наполеона, если у тебя нет власти, понимаете? Когда я в ролике говорил, что ну вот Наполеон, ну, вернее, это про роли, да, что можете играть в любую роль, характеристики. Ну, нет смысла играть Наполеона, если у вас нет власти. То есть вы можете понимать это все, даже уметь это делать, но нет смысла в этом проигрываться. То есть вот есть у вас какая-то роль, которая опирается на какие-то жизненные возможности, да, тогда да, а если нет, то смысл там. Какой смысл играть принцессу, если ты в лесу? Вот там сказку смотрели, ты сидела там под деревом, принцессу играла, помните это? Снегурочка, что ли? Я не помню, как она там. Сказка называется. Она под деревом сидела и замерзала, орешки грызла. Ну вспомните там. Принцесса, это что мама ей щеки свеклой намазывала. Вот. Вот эти вот принцесс-ждалки сидят. Принцесса не играет. Какая-то принцесса, если ты не имеешь приданого, понимаете? Принцесса всегда была приданная. Принц просто как биологическое семя. Вот, приходит там какой-то солдат, нищий, вот принцесса богатая, этот нищий, как бы этот. Отец говорит, смотри, ты, короче, хорошо послужил, свою дочь отдаю, бери, делай все, что хочешь. Да, бери, делай все, что хочешь, короче. Вот тебе наследство. Вот ты станешь, короче, королем. Короче, мы тебя берем в свою семью. Да, я понимаю, как бы. Принцесса, да, действительно. Это какие-то нищие принцессы. Ну, понятно, что ты красивый. Ну, знаете, если человек ухаживает за собой, понятно, что ты. Можно мужчин у многих красивых полно. Мужчин даже больше красивых, чем женщин. Что женщины в основном некрасивые. Вот. Если ты смотришь, если в мире взять, допустим, количество мужчин красивых и женщин, то количество красивых мужчин превышает количество красивых женщин. Вот как бы так. Пропорции. Мало того, что женщин меньше в природе рождается, именно поэтому за женщину ее конкуренция как бы идет. Что не хватает этих женщин. В Китае не хватает. Основная рабочая сила, поймите, что это мужчина. То есть
женщина от него пользы не особо там. Она делает второстепенные вещи, какие-то, знаете, бумажки перекладывать, все это не нужно, понимаете? Вот, а так по факту то надо вязать, там, на станке там работать, там, сварщиком. Сейчас уже тоже вот эти бабы-мужики появляются, да, и как бы всегда были. Баба-мужик-то как бы тоже женщина-сварщик, там, и так далее. Не знаю, о чем рассказывают, просто, вот, понимаете, идет вот эта вот грязь. И ничего страшного. Грязь да грязь. Короче говоря. И вот потом они, биологическая эта семья, оба пашут там. Один пришел уставший, или одна тоже пришла уставшая, и там секс. Просто лягают, как эти бревна, и снут просто. Или один, допустим, поработал, а другая не поработал. Кто поработал, на нем нас поскакали, а та ленивый говорит, ты что меня не ебешь, короче. И развод потом. Он привык бревном лежать. Вот такая вот, знаете, смотришь на это все, смешно просто. Поэтому не хочется ничего-то такого, знаете. Это будет серая мышиная жизнь. Интересно. Сразу какие-то проблемы на ровном месте возникнут, которые невозможно решить в рамках сегодняшней давности событий. Да? Ну, как тоже правильно человек в комментариях написал. Посмотрим, как ты будешь материализироваться, когда полетит к вам ракета. Ну, с Украины человек писал. Ну, а что, неправильно человек говорит, что надо учитывать данность со временем. Сейчас есть хорошая погода, да? Как бы можно, да, на мотоцикле кататься. +1. +1 можно, в принципе, да? А если не будет +1, так надо домой, уже скоро биржа откроется. Короче, это. А если не будет +1? Вот. Поэтому надо данность учитывать, короче. Так что все, отписывайтесь, короче. Занимайтесь своими делами. Как бы просвещайтесь, просвещайте других. Да? Что вы там делаете? Несите этот, как бы, свет миру. Да? Делайте свою грязную карьеру, которую там собрались делать. И огребайте по полной программе потом в концовке. Потому что любую грязную карьеру вас ждет депрессия, апатия, пустота и бессмысленность всего этого. Или скука там у вас будет, если у вас денег много, вы грязно зарабатывали, у вас скука потом будет от этого всего. Вот, то есть вы уже присытились, потом вот эти вступать будете в масонские ложи, заниматься оргиями. Потому что ну чем уже еще заниматься, человек уже все, что хочешь, попробовал, он не знает, чем заниматься, стал только оргиями заняться, понимаете? То есть градус растет вот это, да, понимаете? Выше, выше, выше градус идет на повышение, понимаете? Все больше, лучше наркоманом жить. Надо другое, что-то другое. Вот, в итоге удовлетворение все равно не получите, а потом вас всех на костер, короче, сожгут. Вот. А те, кто читал Новый Завет, вот, явится сыны света, вот они придут, там с ними поговорят, собеседование будет потом. Так спросят, ага, ты чей сын? Божий или вот этого дьявола? И ты скажешь, ну дьявол это. Да, это все фигня, типа. Мне сказали, что надо ни с чем не соглашаться. Тогда я выйду из колеса перерождения. Говорит, ну молодец ты. Как бы незнание законов, как бы ты просто не шаришь. Так, что, посмотрим, что у него там. Открывай документы, там, знаешь, как менты заломали. Ага, этим занимался. Так, тут кармически накрутил. Так, вот тебе должность новая. В камеру вообще по новому перерождению. Обнулили, короче, так, это, не забудь ему флешку обнулить. Ну и все, короче, вот так вот. Да, светлый придет. Они даже вопросов задавать не будут. Просто посмотрят. Скажут, проходите. Ты только, знаешь, документы достаешь вот так вот. Вот бывает в машине, там сейчас останавливает полиция. Или вот на мотоцикле там. Я раз только документы, шлем, так, знаете, поднимай. Документы. Оп. А, все, езжай, короче.
Ну, так будет, короче. Все, проезжай. Вот так, короче, будет. Так что это. Вы не думайте, что вы обхитрите кого-то. Понимаете, система уже создана для вас. Вы либо ее изучаете, либо это. Пока вы что-то свое придумаете, вы можете находиться в любых фантазиях. Но реальность, она такова, что она есть такая, какая она есть. Поэтому ничего не надо придумывать, все уже просто есть, существует. Но для того, чтобы это понять, нужно, чтобы у вас было понятийное мышление открыто, как этот Бог сказал, там Иисус, что где все спасутся там. Изначально, правда, задумано, что невозможно за один круг, как бы, чтобы все, короче, где-то пришли. То есть одни приходят, а другие еще там перерождаться будут, крутиться в этом белке колесе. Поэтому столько разногласий получается. Потому что здесь одни люди, другие какие-то животные, третьи еще кто-то там. Ну, видно, что вроде как бы все как будто люди, да? Вот, а по факту там смотришь, этот буйвол у него, кольцо вот это вот в носу, вот это вот. Кольцо у него в носу. Это погонщица так за кольцо его дергает, это не умело, когда, знаете, зачем кольцо у буйвола? Чтобы вот маленькая девочка брала его вот так вот пальчиком, и вот она его потихоньку за колечко дергает, держит, короче, и как вот заставить его идти куда надо. Вот ему больно нос, когда начинает дергать. Вот она его вот потихоньку ведет, и он идет за ней. Вот она вот за колечко вот так тащит, короче, куда надо ему притащить, понимаете, на убой там, на говядину можно принести его, куда угодно. Ну, вот. А они умелые вот эти бабы. Они начинают на него орать, короче, за кольцо, видите, черным. Понимаете, взрыв. Уже от боли, короче. Буйвол заревел, понимаете. Так, знаешь, как заорет, короче, этот буйвол. Противный, который пердит ходит дома. Да? В туалете сидит там, это, срет, гадит везде. Играть потом за ним. Ой, напердел там это. Она на него, он чикнет за кольцо. И все, ах ты, короче, точно. И она лежит уже без памяти, понимаете. Потом все, менты приехали, повязали, увезли его. Вот она, эта семья вот эта буйволиная. Жут они так, мучаются. Поэтому все, кто кольца в нос складывает, это вообще признак вообще. Все вот эти серьги в ушах. Это значит, люди, когда над ними это, ну как это, ну, женщина, вот эти серьги в ушах, признак, короче, рабство, подчинение, все наложницы, прислужницы. Понимаете, это такой, знаете, признак там. Если там у девушки такие кольца, такие большие, она носит, ну это хороший признак, там мужчина, да. Что она любит, короче, когда над ней доминирует жестко. Ну так вот, короче, такие вещи там. Ну, эти обколотые, это тоже понятно, это тоже слабые люди. Обколотые тоже по силы. Все эти. То есть, тоже там есть. Люди любят, что над ними доминировали, как бы. Вот. Но если не получается, как бы у них, они тоже сами могут как бы жестко доминировать. Но на самом деле хотят, чтобы над ними доминировали. Вот как так, все это. Все это уже давно изучено, знаете. И только неразумные люди это знают. Не знают, точнее. А остальные, они все это прекрасно понимают. Что это и как работает. Поэтому видишь человека, да, видишь у него в носу какая-то хуйня, блядь, воткнута, или на пальце вот это вот кольцо. Все, дурачок автоматически. То есть там уже все у него проигрывает, прошивка была. То есть мыслей своих нет, там мысли жены, скорее всего. Начинаешь общаться, это все подтверждается. То есть, ну и как бы смысл о нем что-то там, ну, какие-то такие, знаете, вещи такие высокого порядка рассуждать, потому что это было. Ну да, там, привет, пока, там, какие-то, да, взаимодействия, если надо, там, произвел. Ну, такие неглубокие, там, он скажет, о, а что ты там? И за него такие, так рассуждают они все эти, буйволы такие. Такие простые такие мужики. Будь мужиком, там вот эта вот хуйня всякая. Такой вот, понимаете? Ну, и поэтому с канала моего уходит.
Я же говорю, было 86% населения мужчин на моем канале. Осталось сейчас 71, по-моему, а женщин вообще было 19 или 18%. Короче, сейчас женщин больше почему-то стало, а мужчины этих бегут, короче, было недовольны. Не нравится им, короче, контент. Ну, потому что им нельзя смотреть контент, понимаете. У них это другая функция. Вот. Они дрова пилят, воруют. Трактор проехал, да? Дрова воровали, пилили. Хотя, с другой стороны, говорят же, это достояние общее там, да? Ну, с другой стороны, какой непонятно. С какой не посмотри, да? Везде своя правда. У каждого, да? Ты его сейчас спроси, он скажет, а что мне государство дало, чтобы я не воровал вот эти дрова? Оно меня газом обеспечило, работой, какими-то рабочими местами. Да, как в Советском Союзе. То есть я должен сам... Законы есть, да, но при этом я еще должен сам как-то пытаться выживать. Если ты сам выживаешь, значит закон надо убирать. Тогда нормально будет. Потому что, кажется, он до себя тогда вообще окончательно. И народ самоорганизуется. То есть власть для этого не нужна. Будут эти коммуны сразу создаваться свои, да, понимаете, там своим домом объединились, как бы одна коммуна, потом другая, а так один государство и образовывались по большому счету. Если почитать там, как это все происходит, все людей в лагере привозят, да, разношерстных, и у них потом иерархия выстраивается. То в лагере кто был, они прекрасно это знают. То есть если верхушка, альфачи, потом чуть ниже, там разные офицеры, кони, там ладьи, то есть как в шахматах, короче, и пешки просто, мясо, которые просто примыкает уже там, кому-нибудь и все. Ну, то есть вот так. То есть иерархия, она везде существует. То есть вот, ну, как вы кто по рангу есть, по природному, вот вы будете тем. То есть высшего природного ранга вы не вылезете, потому что это ваша судьба такая. Знаете почему? Любят контент смотреть, когда... О, как... Ну, то есть человек... То есть подсознательно вы видите, что ранга у человека нет природного, но видите, как вот так знаменитый, да, типа он добился чего-то. Или что-то такое, да? И вот это всегда шок, и именно... Ну, люди поэтому смотрят такие вещи, да? Потому что, о, типа, на меня же похож. И он же смог, короче. Но на самом деле там уже другие силы работают. Я говорю, там едет на шестерке человек. Число зверя. Там помогает ему. И вот так вот. А так вот, в принципе-то он не мог бы этого достичь. То есть там уже работают другие вещи. То есть по судьбе-то как бы идет ранговость. Ты родился кроликом или зайцем, значит тебя будут есть, короче. Ну, представьте, вы родились кроликом, не зайцем. Заяц еще, он хоть дикий, понимаете. А родились вы в клетке. Ну, вы свое не выбирали место. Вот вы родились в клетке, и это, вы кролик, и что? От того, что вы там все это поняли, как бы, ничего, вы дальше, что вы все уже приготовлены на обед. Понимаете, будущий там Новый год какой-то, этого кролика, да, за уши возьмут, по голове ему 2 раза за ноги их берут, там, вверх ногами, разделывают кроличье мясо, и кто-то будет ня-ня, как, ну так вот, вкусно, как, понимаете, питаться вами. Ничего. Вот это ваша судьба. Чтобы вам легче это было перенести, как для этого вот есть вот это вот внутреннее, да, у вас как раз, ну как перенести, потому что основное это внутреннее, а не внешнее. Это, я сейчас про внешнее рассказываю, но если у вас внутреннего вот этого нету, духовности, то вы не сможете это перенести, для вас это будет срыв какой-то и так далее. Какие-то, не знаю, за нож схватите, зарежете этого вперед
хозяин он клетку откроет, и вы в него наброситесь. Короче, этот кролик набросится, да, загрызет этого хозяина и сбежит. Вот так будете себя вести. Ну, а по итогу-то что, все равно кролик. Что он будет делать? Ну, сбежал он. Он смертный, так его кормили в клетке. Понимаете, у него жизнь устроена была. Вы пошли на вольные хлеба. Фу. Кому вы нужны? Вы кролик. Бегаете вы там в лесу. Здесь себе места не находите. Понимаете, так как вы в кормушке вы пристроены, у вас потом судьба ведет, вы должны, вот, мышь должна быть съедена, понимаете. Вот вы если в мыши вот, живете спокойно себе, не сопротивляйтесь, как бы не лезьте туда, куда он нету, ну, где у вас нету рычагов воздействия, да, какой смысл там лезть в политику, да, кто-нибудь начинает. Если это вообще не ваше, занимайтесь своим вот этим, то, что ваше. Начните с себя вот. Там, на работе там, да, вот. Если какой-то там служащий, вот вы должны честно работать и делать так, чтобы из-за вас не страдали другие. То есть за свою зарплату, чтобы другие не страдали, потому что если из-за вас страдают другие, вы это понимаете, то вы уже, короче, грешите. Но вы в любом случае будете грешить, даже если неосознанно вы делаете штуки, если все равно будете отрабатывать. Ну, то есть устроились в хорошую работу, в какой-нибудь пенсионный фонд, обманывать этих пенсионеров. Как вот, допустим, отец мой вышел на пенсию, ему пенсию не доплачивали, он судился, как, слава богу, ему, короче, это пересчитали. То есть вот это за бонусы, да, то есть обманули пенсионера, получили на работе бонус, или там, ну, и так далее, такие полносики. Или там план по какой-нибудь вакцинации сделали, а люди, допустим, не хотят, а вам тогда бонус не получите. Вот, и вот так вот грешите, короче, делаете вот эти грязные вещи ради своей зарплаты. И поэтому вы все пойдете потом это ко дну. Вы все будете гореть в аду потом за это. За то, что вы делаете. Вот, преступники. Знаете, на каждом уровне преступников этих полно. Начиная от самого низшего звена, который гайки ворует на заводе, потому что он не заплачивает зарплату. Он разворовывает этот завод. Полный карман несет с собой через проходную. И заканчивая самым высшим. Все коррупционеры. Понимаете, вас всех не жалко абсолютно. Поэтому, когда люди начинают стонать, я просто никого не жалею, потому что я понимаю, что неизвестно, что это за человек. Кто больше всех орет, да, тот обычно является этим преступником. Вот эти орут они, эти буйволы. Власть плохая там. Преступники, потому что они сами хотят, наверное, сидеть на этом месте и быть точно такими же. Но им не досталось это место, и поэтому они орут. Что власть плохая, потому что они сами такие же. Понимаете? А власть, она вообще такая же, какой народ заслуживает ее. Другое не будет власти. Большинство, понимаете, невозможно изменить этот мир. Потому что невозможно. То есть сама игра задумана так, чтобы меньшинство было только вот этих праведников. Это так задумано, короче. Если вы играете роль праведника, он достался кармически, ну вот вы ее играете, как бы. А если вы будете другую роль играть, у вас будет внутри пустота, вот это вот, какая-то депрессия, чего-то не хватает в жизни, скукота там. То есть вы как идете, да, не своей тропой, у вас все. Нет вот этого, понимаете, вот этого чувства, что как бы мне как бы, да, жизнь как бы непростая, но мне нормально, как бы. То есть у вас этого не будет. То есть пойдете по другой тропе, короче, получите там должность какую-то, будете обворовывать других там за зарплату свою, каким-то топ-менеджером, да, и у вас будет пустота накапливаться. То есть как бы деньги есть, но пустота. Почему? Потому что вы продались. Ну, как только вы вернетесь обратно к себе, начнете как бы жить по совести, по чести, да, будет все налаживаться, но вы потеряете зарплату, условно говоря. Вот и все. Примерно так будет выглядеть.
Так, что, ладно, наверное, надо завязывать. Маленько еще послушаю, еще до дома. Пока иду. Ладно, всем пока. Хорош, короче.